Доброго ранку. Рынок Великих компаній. 1 апреля. Будем дивитися, что по чем. Рынок Херсонської области. Зону Владимир Спильный. 8 утра. Чеснок. Стартуем. 250. Картошка. 13, 15. Разно получается. Средняя и крупная. Петрушка 100 гривен. Так, салат почем? 100. Салат 100. Лучок 80. Шавель э, 90. 90. Шпинат 70. 70. Укроп 200. 200. А... Кинза 150. 150. И петрушка 130. 130. Рыдыска 6 гривен. Лук средний 9 гривен. Морковка 13. такий бурачок. Это 9. Ага, 9 это такой. 13. И 9 такая морковка. Надо поменять места. И 13. 13, ага. 13 9. Это, так, это, так это, вот такая картошка по почем? По Вся по 13, 100. да? 100. Ага, та 10. А семена такая? Семена просто 14, но... Это кто такая? Это 13 гривен. огурчика огурчик, 45 гривен. Редисочка 8 гривен Тут огурчик 45 гривен Капусточка 15 гривен А редиска 8 Сельдерей 20 гривен А картошка такая 13 А парей 20 Тут Редиска 6 гривен Тут редисочка 5 гривен Такая капуста 12 Такая мелкая 10 Тут редисочка 7 гривен 10 гривен. А картошечка такая? 14. Тут картошечка 16 гривен. Такая молодая птичка 15 гривен маленько. Картошка посадкова 13 гривен. Это кто? Ривьера. Огурчик 45 гривен. Такая капуста 14 гривен. Посадкова картошка Белорусы Королева Анна 10 гривен. Такая капусточка 11 гривен. Щавель 100 гривен. Посадковая ривьера такая 8. А такой сорт Круз 13. Посадковая ривьера 8 гривен. Лучок сегодня уже 70 гривен просят. Картошечка славянка 15 гривен. Стебель сельдерея 60 гривен парей такой красавчик просит 35 а сельдерей такой 20 гривен забрать такой лучок 15 гривен редиска 6 гривен так, бурячок 14 гривен такая пекиночка 15 салат 40 яблочко 25 яблочко 25 просит. а такие мелкие кажут по 20 гривен морковка такая 12 а буряк 14 и картошка Ага, 13, 14 і 15 грн. Пекинка 12, 15. Передиска 6. Картошка. 13. така? 12. 12 і це мелчше, 10. А капуста така меньенька. 11 єсть. Тиква 13 грн. Така картошка менучка. 13 грн. яблоко как 25 гривен сегодня. Вчера работа уже 28. Гривен. Картошка 13-14. Так что такая у нас обстановка на капанях. Кто ребята, проезжайте, скупляйтеся. Дай Бог всем здоровья, мирного неба, всего наилучшего. С вами был Владимир Спильный. До встречи дальше.